Нужно выбираться отсюда. Черт! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Кто это там шумит? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что это за шум? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо,
Видимо, показалось. Твою же мать! Что это за шум? Давай, давай, быстрее!